В Дзержинском районе произошел пожар. В 18 часов 34 минуты на пункт связи 101 поступил сигнал о пожаре. На место происшествия был направлен автомобиль 11 государственной пожарно-спасательной службы. По прибытию к месту происшествия было обнаружено, что горит квартира на общей площади 10 квадратных метров. Во время ликвидации пожара в квартире был обнаружен труп обгоревшей женщины. В настоящий момент ведется следствие причина пожара и труп женщины устанавливаются. Также 17 числа этого месяца на соседнем районе Саксаганского района было также два возгорания по причине курения в постели. На место происшествия были направлены служба спасения 14 э, государственной пожарной охраны до прибытия на место происшествия э, соседями был выведен мужчина э, инвалид первой группы э, и самостоятельно соседи до прибытия э, локализовали пожар то есть потушили диван самостоятельно э, другой случай также в Саксановском районе э, случился по причине курения в постели. Также был мужчина в нетрежном состоянии, находился. Также соседи вывели, как бы тем помогли, спасли жизнь. Мужчина был доставлен с ожогами первой степени,